Щасть багата історія, вона трохи можливо заскладна, трохи кривава, але разом з тим ми не можемо піти з того, хто засновував Христову, хто зробив якісь проміжні кроки. Але разом з тим, як Херсонцям сьогодні позиціонувати себе, наприклад, до Катерини, до Потьомкіна, в плані як віддати належну історичну данину, так і поставити на цьому крапку, чи готові Херсонці на вашу думку це зробити? І друге, чи, наприклад, ну прикладатися да, на, да, і вважати себе культурними, історичними нащадками, мало не молитися, не свічки ставити, Це друге і взагалі от у Херсона, як край скажіть, будь ласка, історичні архітектурні пам'ятки. Які зараз є, якими можна було пишатися, якими можна було позиціонувати, це Херсон більше такого немає. І хай там Катерина чи, чи це розвинувала, але це унікальна архітектурна, історична, культурна пам'ятка, і це є у нас, і це немає у вас. І ми цим пишаємося. Сьогодні вже багато було сказано, такого дуже правильного. І те, що навіть в ньому не є, не фік, так структурувалося. Эх, по поводу того, что ну, политика она очень сильно влияет сейчас на, на людей, на города, и поэтому очень трудно что-то такое выработать, какую-то общую идею. Если бы ее не было, если бы это была такая более-менее такая живая экономическая обстановка, ситуации, если бы не думали об личности, было бы проще. И часто они действительно никогда не задумывались о на национальности человека, который делает то или другое музыкант какой, национальности, да или какой национальности или какая или архитектор какой национальности или то для меня совершенно не уже с вами говорили э, на эту тему и, когда я говорю о какой или Екатерине II, второй я совершенно не задумываюсь что это какая-то там политическая сила какой-то страны чужой это просто люди которые что то сделали для конкретного для этого города так же как Переслав э, основал он, как Ну что нам? Его связывать как-то с золотой РП и со всей вот той бедой, которая там была? Нет, он просто основал больше истории. только это и важно. Ну, так, у нас такой регион, что себя позиционировать очень сложно, э, особенно в той линии, которую сейчас государство продвигает. Это история украинской нации. А тут очень все гораздо сложнее. И нужно более ориентироваться на историю этой территории, чем на какого-то определенного этноса. С другой стороны, я понимаю, что это необходимо, потому что Украине нужно сформировать свою какую-то идею. И сейчас она сама находится в таком поиске. И персонаж здесь уникальный, может быть, очень интересный город тем, что это такая модель Украины. Очень показательно то, как голосуют персоны, да, на выборах. все что здесь у нас в маленьком, на маленькой нашей области, модель того, что происходит во всей стране. По поводу... Да, поэтому мне очень понравилась, кстати говоря, идея, идея города моряков. Я что-то об этом никогда не задумывался. Но, но, в принципе мне эта идея очень нравится, потому что действительно, действительно моряки, особенно сейчас, может быть и хорошо, что нет украинского флота, и, и конкретно эти моряки нехорошо сказал. Да, но это маяки, про така підбігає цю політику і національні вопроси. Вот так пода. Комп'ютер зараз даже історичні пам'ятки Красно на молодовим рахунком, частина з яких я намагаюсь складати за публікативно в інтернеті, руйнуються. І, ну, влада, звісно, ніколи не займається вообще цим часу. Наметка ініціатива на вашу оцінку, назвіть назвіть 2 3 5 самых важливых на за на вашу думку архітектурных объектов історичных і чи готово громадськість їх очи, ну, от без згодову зберегти Свій якийсь конкретний пам'ятник, чи свою якусь конкретну, наприклад, тобто будинок, де там хтось жив, чи приймав якісь рішення, низьку думу і так далі. Як це не планує? Ще можна я додам на перший панці зберегти і е, наскільки цей процес, от, якщо він є осмисленим, тобто чи це стереотип, це дошка, це пам'ятник, його треба зберігати, чи це розуміння? Ценности историчные особых, всего будинку и так далее. Понимаете, что это как раз раз, ну, у нас народы говорят, не делать. Это надо смысленно делать, конечно. И сама по себе доска, она никакой защиты не имеет. В статья была в конце 80-х годов, по поводу гран-памятника вообще этой организации и всех этих досок. И провели такое исследование и выяснилось, что за всю историю охраны памятников как такой общественной, ни разу не было наказано ни одного лица, который снес памятник архитектуры. Тут зараз можно памятник и ничего не Зараз будет. бунт за Я так уж Ну, вообще, да. Мой знакомый Андрей Пучков, он в Киеве, он историей архитектуры занимается. Он интересную такую статью опубликовал в свое время. Как отнесутся к Киевляне, если бы снести, например, Киев четкую лаву. И проанализировав ситуацию, он пришел к выводу, что ничего особенно страшного не случится. Конечно, там повозмущается народ, но в годик это все утихнет. В Херсоне ситуация такая же что в принципе отстаивать там, такой памятник <клечислен> <"Клечислен> здесь никто не будет. Это такая это очень сложная такая непонимание вещи, как, ценность памятника. Э -э, и мы это наблюдаем, ну это, наверное, для точно свойственно, как в середине 19 века был уничтожен дом протеокина, как-то пережили это. Э -э вот 70-е годы уничтожили дом Джона Бога. Да, тоже как-то так, ну, тяжело, больно, но все равно об этом уже никто не вспоминает, и, и когда строился новый остров, тоже об этом вспоминали. Эти нести собой, если тоже, я думаю, реакции будет не сильно много. Вот только если ради того, что мы, вот это небольшой группа изделия, то это сможем сделать. Так по поводу самых ценных памятников, mm -hmm. не дошли до этого. Конечно же, э, не... Тут еще для меня еще, как для человека, и как для человека, который что-то архитектуру города, может, я сейчас не буду сильно публицистично говорить, как оно на самом деле. Вот последняя тема, не только памятники города ценные, но город Херсон интересен своими ансамблями. Наверное, вот эта его специфичность, специфика, и то, что он стоило бы защищать, и вот, это, вот эту идею развивать в этом Екатеринский собор сам по себе мало что такой роль сейчас играет, поэтому он не такой интересный, как он был интересный 50 лет назад, когда был весь ансамбль. Расскажите, mm -hmm. вот. на вашу думку, про правильное буду культурно культурных и исторических и персонажей, это архитектурный ансамбль. Может быть, каждый для или вивьены, накианы, наки, кого за кордон, и просто приедет сюди, сюда, чтобы поесть, кого-то свою копичину, чтобы посмотреться сами в память. Пам Думаю, да, это да. туризм. Если бы у нас, ну опять я говорю, есть люди. Бы... наши ансамбли, они очень интересные были. Я много раз вожу иностранцев, часто приходится это делать, и практически все очень положительно оценивают город. И говорят, что да, конечно, мы видим проблемы переделки, и, и неграмотные. Но, в принципе, видно, что город сейчас он очень ценный, архитектурно ценный. Что, и что вот он как раз вот эта низкоэтажность и такая какая-то провинциальность, это какая самое ценное, то, что его отличает от всех других городов вокруг. что он строился, как город строился, по тем строгим правилам 18 века. Улицы достаточно светлые были из-за этой низкой таблицы, и, и достаточно короткие, и достаточно зеленые. И довольно ценная архитектура, благодаря тому, что несколько таких периодов было, когда власть была очень жесткой, когда это все контролировалось, и когда в Терсоне, ну, даже после войны, создавались выдающиеся ансамбли архитектурной памяти. И даже площадь свободы Свободы тоже довольно интересный памятник, очень интересный памятник, который вот сейчас в наше время вот в эти дни uh -huh. разрушается, и город тоже никак не реагирует на это. Так в